Ваши превосходительства, уважаемые чрезвычайные полномочные послы, аккредитованные в Российской Федерации, уважаемые представители дипломатического корпуса, уважаемые представители органов государственной власти Российской Федерации, дорогие друзья, я сердечно приветствую вас всех сегодня в этом прекрасном зале и хочу выразить вам признательность за то, что вы нашли время и сегодня вместе с нами разделяете нашу радость. Ровно 260 лет назад, в декабре 1751 года, глава российского государства, императрица Елизавета Петровна, приняла послов Осетии. Посольство работало уже к этому времени 3 года, и именно эти даты мы считаем началом российско-осетинских двусторонних отношений. Средневековая Алания, государство Алан, потомками которых являются современные осетины, было разрушено в результате многочисленных нашествий в XIII-XIV веках. Длительные жестокие войны обескровили Алан и привели страну к демографической катастрофе. Тесные ущелья главного Кавказского хребта стали надежным укрытием для тех небольших групп, которым удалось выжить в этих войнах и отступить на юго-восток некогда могущественной Алании. Поиск осетинами надежного союзника в лице могущественного северного соседа совпал с геополитическими изменениями во всем этом большом регионе. Выросло значение Кавказа для России, и это значение Кавказа приобретало стратегический характер. Потому что именно через Кавказ, именно через Осетию, в данном случае, Россия получала возможность перехода в Закавказье, и тем самым могла влиять на процессы, которые происходили в Закавказье и в Передней Азии. Как и сейчас, так и в те далекие времена, Кавказ являлся ареной острой борьбы крупных мировых держав, которые пытались вовлечь в свои военно-стратегические союзы северокавказские народы. Позиции России на Кавказе в этот период были ослаблены после заключения крайне невыгодного ей Белградского мира по окончании русско-турецкой войны в 1739 году. Во многих случаях руки России были связаны. Но только с приходом на престол императрицы Елизаветы Петровны в 1741 году позволил России по-новому взглянуть на сложившуюся ситуацию и предпринять активные шаги в этом направлении. Осетия как раз это один из столпов, который давала возможность защищать Россию с юга. Поэтому очень важно было иметь такие подступы, которые были бы сложнее для тех, кто пытается нападать на Россию. В сентябре 1743 года императрица повелевает составить полный доклад по Осетии.
а ныне он и многочисленный народ состоит в своей воле. Понеже как турки, так и персияне, никто ими не владеют. А места их изобилуют золотом, серебряной и прочими рудами, и минералами, камением преизрядно. Тут надо отметить, что параллельно этим донесениям в Санкт-Петербург отправлялись письма от осетинских старейшин, которые от имени осетинских обществ обращались к императрице с просьбой о принятии в подданство Российской империи. В этих процессах был задействован такой выдающийся политический деятель Осетии, как Зураб Маккати. Это был высокообразованный человек, который прекрасно разбирался в кавказских делах, который прекрасно разбирался в отношениях между Кавказом и Закавказьем, Кавказом и Россией. Он превосходно владел и русским языком, и несколькими кавказскими языками. И самое главное, он четко видел роль и значение Осетии и для России, и для окружающего мира. И поэтому благодаря его деятельности, благодаря его провидению и его энергии и получился тот самый вояж в Санкт-Петербург, который и положил основу началу двусторонним отношениям. Января 1744 года глава коллегии иностранных дел, канцлер Бестужев-Рюмин, представляет в Синод свой доклад по Осетии, в котором подчеркивает важнейшую для России мысль. Осетины народ вольный, ни под чьим владением не состоят и к России настроены благожелательно. По его докладу Синод распоряжается создать Осетинскую духовную комиссию и отправить ее в Осетию. Ну и то, что устанавливали дипломатические отношения, мне кажется, это как раз показывало как бы дружественность. За краткими и сухими докладами духовных лиц, которые были посланы в Осетию для того, чтобы изучить ситуацию и настроение населения, конечно же, прослеживается драматическая судьба осетинского народа, древнего христианского народа, народ, который к тому времени уже претерпел очень много серьезных притеснений, в том числе и за веру. И, конечно же, для России это было открытием, что в горах Центрального Кавказа живут люди, которые исповедуют христианство, которые держат пост, например, но не знают его назначения и содержания и так далее. Но они сохранили вот в этих условиях, в такой, скажем так, жесткой, замкнутой ситуации верования своих предков. Это было очень важно для России, чтобы понять, с каким народом Россия будет иметь дело и с каким народом Россия хочет заключить какие-то союзнические отношения. Это вообще ведь народ христианский, и это имело тоже огромное значение. Поэтому в этом плане, конечно, Осетия всегда была для России очень важным союзником, государством. Но понадобится еще немало времени, пока российское правительство преодолеет опасения во внешней политике и перейдет к конкретным действиям по реализации осетинского вопроса.
15 июля 1746 года императрица Елизавета издает указ о приглашении осетинских послов в Петербург. 14 августа, согласно указу по представлению от коллегии иностранных дел, Сенат принимает решение о приезде в Россию из Осетии послов, как было сказано, ради крещения и других секретов. Понятно, что имело место совпадение интересов. Осетины хотели получить покровительство России для защиты от внешних врагов. Россия была заинтересована в таком союзе для того, чтобы стабилизировать свои южные рубежи. Так что интерес был прагматический прежде всего, но человеческие связи, которые в то время установились, они, я думаю, не менее ценны, чем геополитические интересы и осетинского, и российского народов. Это была очень радостная весть. Весть о желании России начать переговоры с представителями Осетии. Эта весть очень быстро облетела всю Осетию. Есть сведения, что во многих осетинских обществах устраивались пиры, народ радовался, появилась надежда. Появилась надежда на покровительство, появилась надежда на защиту. Это решение поставило перед Зурабом Маккати и его соратниками совсем другие конкретные задачи. Надо было готовиться к этому серьезному мероприятию. Надо было всесторонне подготовиться не только для того, чтобы преодолеть этот по тем временам очень опасный и далекий путь, но надо было собрать посольство, надо было провести переговоры с представителями других осетинских обществ. Надо было выделить из осетинского общества наиболее достойных, наиболее подготовленных, наиболее образованных представителей для того, чтобы они вошли в число первого посольства Осетии в Санкт-Петербурге. Благодаря вот этой проделанной работе в посольство вошли представители как Центральной Осетии, Южной части Осетии, Северной, Западной Осетии, Дигурии. То есть в этом посольстве были представлены практически все осетинские общества. Помимо Зураба Маккати, главы миссии, представителя Зарамага, центральной части Осетии, вошли такие известные на тот момент общественные деятели, очень авторитетные общественные деятели Осетии, как Ебаки Сати из Центральной Осетии, Георгий Цопанати, который к этому времени прославился известными своими делами, защищая интересы Осетии. Члены посольства пользовались очень большим авторитетом в Осетии и прекрасно разбирались и в кавказской политике, и в кавказских делах. Они прекрасно осознавали ту ответственность и те цели и задачи, которые им предстоит решить в Санкт-Петербурге. 9 февраля 1750 года осетинское посольство прибыло в Петербург, где их тепло встретили и поселили в Соловьевском белокаменном доме на Васильевском острове. Уже через несколько дней Сенат рассмотрит основные вопросы, которые ставили осетинские послы, о желании осетинского народа принять российское подданство и переселении на предкавказскую равнину. Однако принять немедленно положительное решение по таким стратегическим вопросам правительство оказалось не готово в условиях политической неопределенности в отношении Турции и Персии. Вообще вокруг приезда послов из Осетии складывалась непростая ситуация. Были недоброжелатели, которые не желали установления двусторонних отношений между Осетией и Россией. И они всячески этому препятствовали.
были всякие интриги, были всякие препоны созданы для этого. Но, тем не менее, обладая всеми полномочиями, которыми посольство было наделено всеосетинским сходом, посольство начало работу в Санкт-Петербурге и вело полноценную дипломатическую работу вплоть до переписки. – 29 октября 1751 года осетинских послов примет статс-секретарь, советник коллегии иностранных дел Бакунин, считавшийся специалистом по Северному Кавказу. По итогам этих переговоров коллегия иностранных дел подготовит доклад для канцлера Алексея Петровича Бестужева-Рюмина, который затем изложит свою позицию Сенату и императрице Елизавете. В декабре 1751 года, после долгих лет подготовки, состоялся официальный прием осетинского посольства императрицей. Елизавета Петровна благосклонно приняла послов, обещав им высокомонаршью милость, и лестно отозвалась об осетинском народе и его приверженности христианской вере. В свою очередь Зураб Маккати поблагодарил императрицу за благосклонность и теплый прием, оказанный посольству. И вот это произошло 260 лет назад. И когда впервые, значит, верительные грамоты были вручены от Осетии нашим императрице. И поэтому вот эта дата сама по себе, она большую роль играет, очень большую роль. Можно смело утверждать, что миссия выполнила главную, поставленную перед ней задачу начала двусторонних российско-осетинских отношений. Миссия заложила основу этих отношений, которые длятся уже 260 лет. Любое событие такого рода, оно, конечно, оставляет очень глубокий след в отношениях между странами, между народами. И то, что в 1751 году первое осетинское посольство прибыло в Россию, было принято императрицей Елизаветой Петровной, которая составила себе очень хорошее впечатление о своих гостях. Осетины провели в то время в России 2 года. Это первое посольство работало фактически полноценно и договорились о многом. И те договоренности стали уже выполняться в последующем. С тех пор у нас история развивалась неоднозначно. Жили в совместном государстве, менялись границы, в которых осетинский народ существовал в рамках Советского Союза. Сейчас мы имеем 2 независимых государства. Россия пришла на помощь братскому осетинскому народу, когда грузинский режим вероломно осуществил нападение на Цхинвал и другие населенные пункты, на российских миротворцев, когда погибли сотни людей. И без всякого сомнения я был живым свидетелем тех событий. На кону стояло само выживание юго-осетинского народа.
каждый год отмечаем 23 часа 37 минут мы собираемся в посольстве и приспускаем государственный флаг нашей страны. К нам приходят наши друзья, приходят наши коллеги, иностранные дипломаты, представители органов государственной власти России. И мы вместе отмечаем эту скорбную дату. Вообще, если так подумать, если можно было бы делать посвящение, вот как у нас в Осетии посвящают родники определенным людям, погибшим, героям, то можно было бы посвятить наше посольство в целом памяти тех наших братьев и сестер, которые сложили свои головы за свободу и независимость нашей страны. Посвятить его всем поколениям борцов, начиная с 20-х годов 20 века, которые шли к этому. И итогом и венцом всей этой борьбы явилось открытие посольства Республики Южная Осетия в Москве, столице Российской Федерации. Поэтому те решения, которые принял президент Медведев, он об этом недавно подробно говорил в своем интервью, те решения, которые российское руководство приняло по защите братского народа, а затем и по признанию его независимости, они были абсолютно необходимы для того, чтобы не допустить уничтожения целого этноса. Жизнь показала, что на современном этапе российско-осетинских отношений союз России и Осетии не только сохранился, но он упрочился и, более того, перешел в совершенно новую фазу двусторонних отношений. Это связано, конечно же, с признанием государственной независимости Республики Южная Осетия со стороны России 26 августа 2008 года. Это были исторические решения руководства Российской Федерации, исторические и очень своевременные решения, смелые решения. Мы знаем, как они нелегко давались. Осетинский народ признателен России, признателен руководству России за эти решения. Именно эти решения позволили спасти народ Южной Осетии от физического истребления. И в этом мы также видим преемственность современной России, традициям Российской империи. Ведь осетины, единожды присягнув на верность России, за эти 260 лет ни разу не отступились от присяги. Это очень важно для нас. Мы не должны давать возможности обижать малые народы, кому бы не хотелось по-своему развернуть процесс это. Очень симпатизирую этому народу, гордому, красивому народу. И удивительно красивому, и внутренне очень богатому духовному народу. И то, что они пережили, я не политик, и мне трудно судить, кто прав, кто виноват. Но знаю, что это большая победа была осетин. Большая победа. Я за то, чтобы вот так определялись государства, и то, что Россия оказалась рядом и не бросила своего как бы младшего брата. Это тоже очень здорово. Просто здорово. Посольство нашей страны в Российской Федерации начало функционировать в январе 2009 года. Это тоже можно расценивать как некое знаковое событие
Во-первых, это произошло впервые. Впервые в Москве, в столице Российской Федерации, открывается дипломатическое представительство вновь признанного государства Республики Южная Осетия. Оно является знаком еще и потому, что именно в этот год мы отмечали 260-летие начала деятельности посольства Зураба Макати в Санкт-Петербурге. И надо сказать, что это событие еще совпало с очень важным событием. Именно 28 мая 2009 года, в день осетинской дипломатии, нам были вручены ключи от здания нашего посольства. И на второй день, 29 мая, на территории посольства был поднят государственный флаг Республики Южная Осетия. А 29 мая – это день принятия акта о государственной независимости нашей страны. То есть вот такая череда совпадений. У нас развиты отношения во всех сферах. Договор о дружбе, сотрудничестве и взаимной помощи надежно гарантирует безопасность Южной Осетии. Дополнительными гарантиями, конечно же, являются договоренности о сотрудничестве в военной сфере, о совместной защите границ, российская военная база, российские пограничники в соответствии с межгосударственными соглашениями несут службу в Южной Осетии. Я там был совсем недавно. Они хорошо обустроены. У них очень хорошие отношения с местным населением, и мы будем продолжать, конечно же, делать все, чтобы не только обеспечивать безопасность Южной Осетии, но и содействовать ее социально-экономическому развитию. Это сейчас, наверное, самая главная задача. У нас в двустороннем плане уже подписано и вступило в силу порядка 50 межгосударственных документов, которые создают рамки взаимодействия в самых разных, во всех областях жизнедеятельности человека. Так что правовая основа есть, финансовая поддержка регулярно поступает из России, и мы убеждены, что все трудности, которые объективно существуют, а их никто и не пытается скрывать, они будут преодолены благодаря вот этим усилиям двух государств, но самое главное, с опорой на очень добрые, тесные, братские чувства, которые существуют на человеческом уровне. Сегодня посольство работает, отвечая всем требованиям, которые предъявляет и время, предъявляет и сама ситуация. Это огромная ответственность, которая сегодня ложится на нас, на первых дипломатах, которые здесь, в Москве, открыли посольство и приступили к работе. И, конечно же, это очень большая честь представлять свою страну, представлять свой народ в такой великой стране, как Россия. Несмотря на то, что посольство работает очень короткий промежуток времени, у нас уже есть свои традиции. Мы за это время провели 2 официальных дипломатических приема по случаю национального праздника нашей страны. Это годовщины принятия акта о государственной независимости. И, кстати говоря, второй прием был посвящен в мае 2011 года именно нашей важнейшей дате. Это 260-летию первому посольству Осетии в Санкт-Петербурге.
удивительно доброжелательная атмосфера, которая вот здесь вот в посольстве, и этот вид из окна замечательный, люди замечательные. Ты приходишь как в родной дом приходишь. Вот нет никакого официоза, ничего такого. Я, конечно, хочу пожелать развития, чтобы наши отношения все крепли с каждым днем. И это достойные друзья. Достойные друзья. Вы знаете, я встречался несколько раз с послом. На меня очень хорошее впечатление он произвел. И своими оценками, и своим взглядом, и тем, что он пытается сделать для того, чтобы республика процветала. Понимаете, вот по-разному можно решать вопросы экономики, да. Можно там продавать, если есть нефть, можно продавать газ, если есть газ. А можно использовать природные возможности, ресурсы. Вот его, например, мне потрясло, конечно, вот это предложение, там, где Южная Осетия, это то место, где больше всего бывает солнце на протяжении всего года. Блестящая экология. То, что сегодня нам очень необходимо. Нам необходимы чистые травы, чистые лекарства. И если эту территорию использовать для этого, и плюс к этому еще использовать эти красоты, если развивать еще туризм, вот он озабочен этими проблемами. Он озабочен, конечно, потому что это занятость населения. Вот у меня такое ощущение, что посол, конечно, мог бы войти в руководство Южной Осетии. Оглядываясь в прошлое, мы можем смело утверждать, что наше посольство является историческим преемником первого осетинского посольства в Санкт-Петербурге. И эти ощущения, конечно же, они накладывают свой отпечаток на нашу работу и придают некий неповторимый и очень важный импульс для нашей работы. Заветы наших предков об единстве с Россией, о сближении с великим соседом, они сегодня нашли свое воплощение. Как любому другому народу, включая российский народ, я пожелаю народу Южной Осетии благополучия, процветания, мира, спокойствия, чтобы дети рождались побольше, чтобы решались социальные проблемы, они есть. Ну и чтобы никогда больше не было повторения той трагедии, которая случилась из-за авантюры, которую затеяло грузинское руководство. А в этом мы будем сотрудничать тесно и до конца. Когда человек трудится, проявляется его талант, проявляются его способности, проявляется его любовь к родине, к тому, что он делает. Это главная задача, которую необходимо любыми средствами сегодня делать. Вот я хочу, чтобы этим народ Южной Осетии был счастлив. Я хочу поклониться всему осетинскому народу, и Южной, и Северной Осетии. Вообще хочу поклониться вам, дорогие мои друзья, и сказать, что я с вами был, всегда останусь с вами.